и достаются, просто закапывается в песок рука и достается туда ракушка. Потом таким живодерским способом она лишается жизни. И на нее, собственно, ну не надо так прямо подробно. На нее происходит ловля. Рыба ловится, собственно, в чине есть лов. То, что в Израиле называется дактиловизия или ну, такая наша украинская швея. Такая рыба маленькая, которая надулась просто нереальной размер. Вообще очень напоминает аждотский способ ловли рыб. Секунду. Самую большую рыбу я поймала просто оставила и просто на стул смотришь, когда можешь кончик показать, когда чуть-чуть